Моя прабабушка была ребенком войны. Она была маленькой в то время, но все же вспоминает те события с слезами на глазах. Она не была в точках столкновений войск, но все же познала всю тяжесть войны. Ее отец умер в первые годы войны, а мать осталась одна с 6 детьми. Сложно представить, как людям удавалось не падать духом, пребывая в полном неведении о будущем своей семьи и своей отчизны. Также могу рассказать о моем другом прадедушке, который был разведчиком в годы Великой Отечественной войны. Он служил в Польше и был призван на фронт сразу после армии, не успев даже вернуться домой. Главной задачей его отряда был поиск данных о вражеских войсках. Но во время одной из вылазок его отряд попал в засаду, и большинство его товарищей были убиты, а он сам ранен. Но ему удалось спастись, спрятавшись в болоте. Местные жители, рисковав своей жизнью, спрятали его в сарае. В то время его родные уже получили похоронку и думали, что он мертв. Вся семья не могла оправиться от траура. То есть даже по прошествии полугода после получения похоронки все равно пребывали в некой апатии. И вдруг раздался стук в дверь. Моя прабабушка, получается, подошла к двери, открыла ее и не могла сказать ни слова. И когда моя бабушка подбежала, то также остолбенела. Они не могли заплакать даже от переизбытка чувств. То есть настолько сильно их потрясло то, что они увидели родного человека, которого они считали умершим. Они думали, что они потеряли его навсегда. По рассказам также моей мамы, был безумно добрым, отзывчивым, несмотря на то, что видел просто кошмарные события. Видел то, что никому не пожелаешь увидеть. И самые светлые эмоции вызывают у моих родных воспоминания о нем. Моя мама рассказывает, что когда он только вернулся в первые годы, он любил сесть на балконе в полном одиночестве, смотреть на улицу, смотреть на прохожих, на деревья, на обстановку. И каждый раз у него накатывались слезы. Моя мама всегда с трепетом относилась к своему дедушке и всегда с гордостью о нем говорила. И в особенности эти воспоминания также заставляют ее плакать. Я думаю, мы не должны забывать тех, кто пожертвовал своей жизнью ради нашего светлого будущего, ради нашего наследия, ради нас. И мы должны быть в первую очередь благодарны им и ни в коем случае не можем их подвести.